как-то решила немножко разболеться с утра, даже голос потеряла, подкашливаю, и раньше бы, лет 20 назад, я бы что сделала? Правильно, побежала в аптеку. Но теперь у нас есть офис Фаберлик, в котором полочка со здоровьем все ширится, ширится и ширится. Поэтому я взяла сегодня бронха. Масла тимьяна, мачехи, корень имбиря, эвкалипт, черный тмин и так далее. Ну и, конечно же, мы выберем чаечек. А чаечек мы тоже возьмем бронха. А еще возьмем Денос. И завтра встретимся совершенно здоровы. Поспорим?